пространство, оно решено настолько разумно, поскольку я вот занималась дизайном интерьера, я понимаю, что вот оно вот так вот сделано, все, ну просто безупречно. Поэтому, конечно, ну поразительно. Бокал вина? Нет, спасибо. А вам? Дизайн здесь раньше создавался в полном соответствии с заблуждениями хозяина мастерской. Да. И в каждой мастерской так. Вот у меня в мастерской что Да, делается? я не Это говорю о кошмар, том, что но это мой порядок. Нет, это красиво, красота внутри вас, понимаете? Вот говорят, что там красота в глазах смотрящего, да? Это конечно, но на самом деле у вас вот это чувство красоты, оно просто, я так вот посмотрела, думаю, ну вообще вот просто безупречно. Это же все Антонов построил. Да. И балкончик, и Нет, эту но Андрей галерею. он соображал Да. просто, конечно. Ну и у вас то же самое, Да, определенная да, логика. да, всё так, да. По поводу красоты, здесь, наверное, все помнят, был здесь такой человек, Лев Наумович Коган. Он был философ, такой горбатый, у него глазетовые глаза. Вот, человек невероятного ума, обаяния. Женщины ходили за ним стадами, у него была тьма истории. Ну, это признак Всё ума, такое. согласитесь, да, женщины? Да. Ну, в общем, да, конечно, это делает честь женщинам, конечно. Вот так вот. Виталий Михайлович, за вами тоже стадами. Я даже скажу вообще, с такой разницей стадами бегали. Да. И вот я помню на юбилее Льва Наумовича Когана было очень много народу, и выступил Еремеев. Как же его звали, Еремеев? Это не Федорович, как Александр Федорович. Еремеев — это доктор наук искусствоведческих, крупный очень эстетик. Вот, и я был на этом юбилее, и у него тост звучал так, он поднял бокал и сказал, а гости уже подвыпили. Он сказал: Лев Наумович Коган очень красивый человек. И такой смешок и ропот пошел по рядам, вот, потому что гости уже набрались, да. Но продолжал, Аркадий Федорович его звали, но продолжал Аркадий Федорович Еремеев, красота — это не первое, что бросается в глаза, когда на него смотришь. Изысканнейшая фраза была Да, произнесена. красиво. Да.